Главное, чтобы у меня было немного. Чтобы не плохо. Потом делаем. Я могу сделать. Стекло у нас такое чуть разбитое. Папа уже все? Guten Tag, sehr geehrte, herzlich willkommen hier in Intercity der Deutschen Bahn zur Fahrt nach. Если у вас этой дороги нет, то лучше возьмите. Потому что это очень круто. Вот. Сейчас мы чуть-чуть подождем. Вот так вот. Еще. Вот. Сейчас посмотрим. И вот. Это у нас получилось, если вы не видите, такая татушка. А теперь